Потом мы можем видеть, да, что сам Иисус говорит, кто такой Петр, да? человек, который пересекался, да, с другими, то есть, можно сказать, измерениями мирами, потому что он пересекся и с силией. да, и с Моисеем можем видеть, там, и по воде ходил. Что мы можем видеть? Что Иисус, он говорит, я даю тебе ключи Царства Небесного. Что ты свяжешь на небе, то будет связано на земле. Что разрешишь, что будет разрешено на земле? И мы видим, как он работает да, с духом святым. Он просто говорит слово, и Ананию и Сапфиру уносят вперед ногами. Говорит, вы обманули духа святого. На основании его слов происходят такие события, и Бог в унисон работает с Петром и с ним в унисон работает дух святой. Да? Апостол Петр это не какая-то такая фигура, то есть выдуманная. Мы реально видим власть. Петр он идет да, по Иерусалиму, да и на кого падает тень Петра? Те люди исцеляются, те люди там воскресают, те люди освобождаются. Вообще, сегодня, знаете, многие люди, они на кого-то надеются и так далее. А мне просто интересно, а кого вообще сопровождают сегодня? Какого человека? Вот вы надеетесь просто на какого-то человека. А у кого есть вообще ключи от царства небесного? А кто имеет такую власть? А кого сопровождает так дух Святой для того, чтобы воскресить или для того, чтобы унести вперед ногами, да, например? Или кто имеет доступ, что ангелы приходят, общаются и так далее? И вся вот эта вот слава, да, реально открытие этого духовного мира и полностью подтверждение этого в жизни апостола Петра. Поэтому, конечно, не остается сомнений. И понимая это, вот она реальность. И на самом деле чье учение, да, чья вера может только реально то есть помочь, чтобы не попасть в это заблуждение, в заблуждение и обольщение. То есть это только апостол Петр.